тестирую комп с видеокартой P106100. И смотрите, какой прикол получился. У меня нарушился скрипт на GTA 5. По идее, он начинает сюда подходить, начинает отмахиваться, нажимает на эту штуку. И сейчас я нахожусь вот здесь. Почему-то вот это не сработало. Я в первый раз играю, и я вот так вот раз повижу вообще. Вот так вот. GTA настолько офигел от такой сборки, на такой видеокарте, что даже скрипт был нарушен.